Хай-хай, с вами Усом, и добро пожаловать в игру Выше или Ниже, а если быть точнее, то Higher Level Games. Эта игра построена на основанных запросах в Гугле, и победить в нее можно благодаря тому, если мы будем знать, что же у нас популярно. Давайте начнем с того, что я не особый знаток системы Google, и кто там популярный. Первый, кого у нас выбивает, это какой-то BGS и PL Max. Я думаю, Макнаггетс. Я думаю, Макнаггетс популярный. Так, хоть бы не проиграть с первой попытки, потому что... Первый плюсик. Так, этот или вот этот? Я думаю, вот этот популярный. Ну ладно, ребят, не судите строго, я просто не до конца разобрался. Что же популярно? Машина или будильник? Машина или будильник? Машина или будильник? Машина или будильник? Будильник, машина, будильник или машина? Или машина? Или будильник? Или машина? Что будет по утрам? Будильник? Я думаю, будильник популярнее. О, одинаково. Блин, я мог выбрать машину. Будильник или Париж? Будильник или Париж? Будильник или Париж? Конечно же Париж, но я уверен, что каждый хотел бы побывать в Париже. Nintendo Ville или Париж? Nintendo или Париж? Nintendo или Париж? Так, столица Франции или геймеры? Столица Франции или геймеры? Геймеры. Это ж насколько надо тупануть? FIFA или... зебры. Это не FIFA, ладно, я просто не знаю, что это за игра. Но думаю... Игра, конечно же. Одинаково. Вот это удивляет, кстати, на самом деле. Но я думаю, спортсмен популярнее. Ну да, конечно. Правда, какую роль играют спортсмены и то, что там мобильная FIFA, это, конечно... What? Ну ладно. Вау. Что-то пошел прогресс. Ты страна или ты? Страна или ты? Ну ты. А нет, это не страна, это какое-то событие. Ну ладно, мне придется, видимо, загуглить. Или ты, или ты, или ты. А у меня уже пошел прогресс, хотя бы я дошел до 5 уровня. Так, ты или ты или ты. Ну, давай ты. Я честно наугад сейчас выбираю. Калькулятор. Тут нельзя выйти. Я хотел выделить просто, ребят, вам показать, а я оказался чертовски прав. Что довольно прикольно. Ну, калькулятор, конечно. Это какой-то ноунейм. Так, ты или ты или ты или ты. Ну. Это на самом деле легче, чем я думаю. Копилка. Даже не надо как-то сильно стараться. О, это факт, что кто это? Уберите это. Вот уберите, вырежьте вот это вот. Можно это заблюрить? Спасибо, Капкут, который не разрешает мне возможность блюра. Хорошо, допустим, ты. Черт, опять оказался чертовски прав. Почему именно под запись видео я выигрываю? Так, ладно, хорошо. Так. Ну, вот этот чувак. Я дошел до 11-го рекорда и проиграл. Ладно, мне, видимо, придется принять поражение. Harry Kane или Chicago Bulls? What the f... Хорошо, я думаю, Harry Kane. Они шли, ну, 1 к 1. Harry Kane или лысина? Наверное, ты. Или это не лысина? Что это, ребят? Напишите в комментах, пожалуйста. Греция и акула. Ну, наверное, Греция. Ой, простите. GTA 5, конечно. Что? А как это работает? GTA 5, она же... она же популярнее, чем Греция должно быть, там столько онлайна. Елки-палки, вот я тупой, это же запросы в Google, а не мое личное мнение. Ну, Вьетнам, наверное.
Пока, бабушка. Давайте, ладно, наугад. Как это работает? Китай или какой-то дяденька в очках? Китай. Дяденька, не заикайся в интернете. Северная Корея или Китай? Или Южная Корея? Подождите. Не, мой английский это very bad. Поэтому, наверное, Китай. Я оказался чертовски прав. Спиртные напитки. Да, кажется, этот ролик не будет слишком веселый. Или Северная Корея. Ну, Северная Корея. Правильно. Ребят, не пейте за рулем. Ну вот это, наверное. Да что? Почему? Это какая-то пропаганда алкоголя, ребят. YouTube, не бань, пожалуйста, мой видос. Эх ты, сука, все равно забанил. Так, фотошоп или катер? Фотошоп или катер? Фотошоп. Что? Не, все. Вовремя выскочило уведомление. Ну что ж, ребята, я поражен этой игрой. Однако я думал, что она не настолько потерянная, в каких-то местах глупая. Что ж, я, знаете, не богат с такими умными высказываниями, но хочу вас попросить поставить лайк, подписаться на канал. Если вы хотите, то можете оставить комментарий. Ну, а как всегда, с вами был ИВСом. Всем бай-бай, гайсы. Слышь, пацан, или может не пацан, подпишись, не ленись на канал. Лайк поставь, если что он выглядит, будто палец, который направлен вверх. Быстро подписался.